Друзья, я всех горячо приветствую в нашем новом году, 2023. Всех хочу вообще поздравить, пожелать счастья, здоровья вам и вашей семье, успеха, благополучия и морального и духовного процветания. Сегодня мы первый раз в году приехали на объект, чтобы снять его. Мы вообще приехали в баню, будем сейчас париться в прекрасной банной печке «Атмосфера». Но это такой получился совмещенный банно-жилой комплекс. Сейчас мы находимся в кухне-гостиной, где установили прекрасную печку «Краткий Тор». Сейчас мы ее затопим и посмотрим, как она горит, и поговорим про нее немножко. Ну и пойдем, конечно же, париться. Зажигаем. Достаточно необычная печка, да, необычная конструкция, она полностью прямоугольная. Что хотелось бы вообще, почему ее снять и показать? Потому что она находится, во-первых, посередине дома. Это, ну, скажем так, необычный такой элемент дизайнерского решения, потому что все обычно ставят в угол, к стене, хотят прижать эту печку, камин там, к стене. Вот. Очень редко, и это достаточно смелое решение, когда собственники, дизайнеры вот, ставят ее внутри, посередине дома. И здесь смысл в том, что сам дом, сам его дизайн сделан в стиле такой леший. То есть неровные формы, такие подоконники, все таких неровных форм. Здесь нету ни одного прямого угла в доме. Но при этом сами элементы кухни, холодильника, этого кухонного стола и другие, они вот наоборот прямоугольные, современные. То есть получается такая, знаете, тенденция, то есть в избушке современные. Это называется эклектика. Совмещение старого стиля с новым. Спасибо. Это эклектика называется, совмещение старого стиля с новым, как подсказывает мне Клим. Благодарю тебя. Если что, я новый ведущий. Да. В общем, задумка была такая, чтобы совместить старую, сделать такую избушку в стиле леший и поставить новую современную мебель и технику, и тем самым совместить наше старое приятное прошлое с современными трендами, тенденциями и удобством и качеством жизни. Поэтому была выбрана такая печка. Есть еще очень похожая печка у Defra Quadro, вот, тоже прямоугольная. Сейчас при растопке, что очень всегда важно, всегда укладываем, значит, сухие березовые дрова, просушенные. Это может быть либо камерные сушки, если нет времени, желания, средств, денег заготавливать это в дровнике, да, можно сразу купить подороже, но уже камерные сушки, дрова, они в пакетах привезут вам и можно использовать. Либо можно взять березовые дрова, но их нужно будет заготавливать всегда, потому что березовые дрова должны быть, ну, влажности там, ну, до 15%, желательно вообще 10, допустим. Вот. Смысл заключается в том, что при растопке накалываем мелкие дрова, складываем к задней стенке. И при растопке не закрываем дверку. Для чего это нужно? Потому что у современных печек у всех идут сложные вот эти каналы подачи воздуха, и пока тяги нету, да, не создается нужное декомпрессионное давление, тяжело работать вот этим системам. Поэтому при растопке, если мы закроем сразу стекло, может немножко где-то закоптиться, стать черненьким стекло. Потом на это будет садиться сажа и не очень удобно. Поэтому рекомендую для лучшей быстрой растопки всегда первые, ну, примерно 10 минут стекло прикрывать, но не до конца. Вот, сейчас мы растопим печку, посмотрим, как она регулируется, как она горит. Значит, у нас прошло 10 минут, печка уже практически разогрелась. Регулировка здесь происходит в очень интересном месте снизу. Вот таким вот легким движением руки мы перекрываем сейчас кислород. Топка переходит в умеренный режим работы. Смотрим, как сейчас будет пламя затихать. Печка перешла в умеренный режим работы, пламя очень так интересно, спокойно горит. Видно, как из жаклеров идет воздух и происходит уже дожиг вторичных газов. На удивление, она оказалась достаточно герметичной для меня, потому что мы первый раз такую печку сейчас снимаем, вообще я ее вижу в действии, скажем так. Но это все не самое главное. У нас уже нагрелась банька. Нужная температура уже достигнута. Сейчас мы переодеваемся, идем проветривать и попробуем уже попариться с банной печкой «Атмосфера», что, конечно, гораздо трепетнее и трогательнее. С ожиданием уже очень хочется принять на себя мелкодисперсный легкий пар из
парообразователя, пушки, атмосферы.